Чем правильно покрыть стены перед их оштукатуриванием? Смотрите, некоторые строители любят взять бетоноконтакт или грунтовку и закатать вообще все. На самом деле это не так. Бетоноконтакт, вот в данном случае розового цвета, им покрывается только бетон. Все остальные поверхности, будь то кирпич, газовый бетон, еще что-либо, покрывается грунтовкой. Никогда не путайте. Бетоноконтакт для бетона, грунтовка для газобетона и всего остального.